Програма Точка зору в ефірі нашого телеканалу. І сьогодні ви побачите і почуєте народного депутата України Олега Царьову. Олег Царьов знову у нас в студії. Я вас вітаю, Олега Здравствуйте. Олег Анатолійович, Нещодавно, під час свого останнього візиту до нашого міста, ви взяли участь у акції Безпека мешканцям. Це стосується накриття каналізаційних люків кришками. Скажіть взагалі, ну як ви ставитесь до цієї ситуації, що склалася у нашому місті, та я думаю, що не тільки у нашому місті. Взагалі, як ви вважаєте, яким чином можна на сьогодні вирішити цю проблему з відкритими люками? Така ситуація, як в Дніпрожинське, в такій мірі і столько не відкритих люків, як в Дніпрожинській, я не знаю ні в ни в одному другому місті Дніпропетровської області. Тому ситуація назревши. И ее, безусловно, надо как-то решать. Ну, слава богу, у меня на округе нашлось достаточно активистов, хороших, неравнодушных людей, в том числе Анатолий Степанович Савенко, депутат городского совета, мой помощник. И люди организовались, решили, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Организовали, сделали бетонные люки. Конечно же, они не такие красивые, как чугунные, конечно же, они не ложатся заподлицо. Но, по крайней мере, дырки накрытия, чтобы в них не падали люди, дети и собаки, то это, конечно же, можно сделать. И мы это сделаем. По нашей программе 400 люков будут накрыты. И везде, где люди к нам обратились, вот мы выявляли все эти места, мы понакрываем. Понакрываем люки. Но, с другой стороны, я хочу сказать, что, конечно же, это неправильное решение вопроса. Конечно же, должны стоять аккуратные, красивые чугунные люки, но, к сожалению, в Днепродзержинске пока это невозможно. В прошлом году ко мне обращались люди поэтому, по этой проблеме, жаловались на то, что даже алюминиевые миски у собак воруют из домов. Заборы скручивают Это металлические, еще все, что металлическое, да, воруют и относят на пункты приема металлолома. Я ä, попросил своих помощников, они прошлись ä, по вот этой части Днепродвиженска, за которую я отвечаю. И ä, мы выявили 12 пунктов приема металлолома. Безусловно, без лицензии, необорудованных местах, без должного контроля. Это значит, что вот именно туда могут принести все, что угодно, и этот приемщик все примет. Наличные деньги, у алкоголиков, у наркоманов, у бомжей покупается металлолом, ну и потом свозится на большие фирмы уже как бы более-менее организованно. Но вот сам первичный акт приема, он происходит незаконно. Мы подали, сделали обращение на прокуратуру, милицию и, к сожалению, получили в ответ отписки. Это не первый случай, когда мы в Днепродежинске на свои обращения правоохранительные органы получали отписки. К нам жаловались люди насчет наркопритонов, мы получали отписки, и эти наркопритоны не закрывались. Мы жаловались на киоски-наливайки. И в этих киосках продолжали наливать алкоголь, и я приезжаю и смотрю на эти постыдные явления. Мне приходится решать эти вопросы через Киев, и я думаю, что как-то мы их решим. Но вот по пункту металла приема металлолома здесь без содействия милиции никак не обойдется. Ну, а меня... чем правоохранители аргументуют свою бездеятельность? От, отписки, кажете. Чому, от вы говорите. Чему, они не могут? Вы говорите, легко выявить. Да? Ну, вот если, мы, если мы потратили день-два и выявили все эти пункты, мы знаем, что мы приходим во двор, видим, что там находится металлолом, а милиция мне пишет ответы о том, что мы не, не обнаружили предпринимательской деятельности по указанной вами адресу. Это, ну, у меня вообще сомнения в том, что сами милиционеры не заинтересованы в том, чтобы эти пункты работали. У меня очень большая надежда, сейчас в Непродержинске новый начальник ОВД, у нас вроде как складывается плодотворное взаимодействие, плодотворная работа. У меня очень большая надежда, что мы э, наведем порядок, наведемо порядок по пункту прийому металу. Ви видите, к чему це привоїть. Це просто опасно уже для людей становиться. Ви сказали, сьогодні 400 відкритих на вашому районі 400 відкритих колодязів. Сьогодні ви їх, ну, скажімо так, ну, частково, можливо, ну, в більшій мірі накриєте. Завтра вони знову зникнуть. У вас робота ця буде продовжуватися? Я, Чи не, далі я уже... не думаю, що бетонний люк, вот такой от некрасивый, тяжовий, нікому не нужный, кришка. что его кто-то потянет. Его очень тяжело снять, переставить, куда-то далеко утащить. Но для этого должны быть какие-то веские причины. Поскольку он не металлический, он бетонный, сделанный достаточно хорошо, из хорошего бетона, из с хорошей марки цемента, с, внутри лежит арматура. Он крепкий, он будет выдерживать нагрузки и прослужит достаточно долго. Для может проезжей быть, части, наверное, наверное быть, на пиде, да. Для да, проезжей да. части он, конечно же, не подойдет. Да. Будем надеяться, что они прослужат до того времени, когда мы победим все пункты незаконного мета, приема металлолома. И будем, сможем, государство положит, и горводоканал положит нормальные лики. Тобто я правильно зрозуміла ваша позиція? Якщо не буде пунктів, проблеми не буде. достатньо, достатньо тільки закрити ці всі незаконні пункти. Якщо не буде, скажімо так, попиту, то ніхто їх не буде змінювати. Я впевнений в цьому. Я вважаю, що приймати металлом э, ворований металолом, люки, якісь речі людей — це незаконно, це та діяльність. деятельності. К сожалению, э, ми прописали в законах все, що тільки можна. и лицензирование, и сложная процедура открытия. Но когда их открывают вообще без всяких документов, ну как, ну тут закон, в общем-то, тут ничего не напишешь и ничего не придумаешь. Если в борьбе с наливайками я поднимаю в э, 10 раз штрафы за торговлю безакцизным алкоголем, и это станет больно и экономически как бы невыгодно, потому что любое обращение, надо прийти, у меня вот эти вот э, предприниматели, которые занимаются сбытом алкоголя, под э, э, разливом алкоголя в, в киосках, они, они готовы ежедневно сегодня платить штрафы, но чтобы им просто разрешали дальше. Пришли, заплатили штрафы дальше. Штраф мизерный. Вот сегодня я зарегистрировал в Верховном Совете поправку. И она в ближайшее время будет проголосована, штрафы кардинально вырастут. Я уже переговорил с депутатами, с Министерством финансов, у вот везде есть поддержка. Я думаю, мы проведем это достаточно быстро. Конечно же есть случаи, вот как мы сейчас провели в Марганце, мы выявили э, не просто... Мы накрыли склад, где был э, алкоголь, который без акцизных марок, который потом разливался и продавался. И там возбуждается сейчас уголовное дело. Оно обязательно пойдет в суд. Но это была серьезная работа, проведена моими помощниками. И в Празежинске мы еще настолько глубоко, чтобы вот знать все э, настолько глубоко всю эту деятельность для того, чтобы как бы вместо милиции, вместо налоговой полиции вести борьбу с оборотом незаконного алкоголя, нам тяжело. Если будут люди нам обращаться, помогать, мы, безусловно, будем это... Олег Анатольович, ви як народний депутат, можливо, от такий зараз маленький ліквест для мешканців. Достатньо буде того, що я, громадянин мешканець Дніпрозажинська, написала заяву в правоохоронні органи, що за такою то адресою працює незаконний пункт. Чи достатньо це для правоохоронців ну якби достатній аргумент для того, щоб вони туди пішли і закрили його? Бо вони дуже часто посилаються на те, що вони не мають законних підстав заходити на приватну територію. К сожалению, даже когда я, народный депутат, заместитель фракции региона, пишу обращение в милицию, то получаю отписки. У меня нет гарантии, что если обычный гражданин напишет, он получит нормальный ответ. Давайте действовать вместе. Обращайтесь ко мне, и вместе мы будем обращаться в милицию. Но по закону они обязаны реагировать? По закону они обязаны открыть досудебное следствие, Регіструвати, дати йому номер э, в єдиному реєстрі і проводити досвідне слідство. Тобто, звернення громадянина може бути підставою для відкриття цієї конечно, конечно, конечно. Дякую. Олег Анторич. Ну я би хотіла, можливо, це не зовсім ну. Дніпродзержинськ, ну не Дніпродзержинськ, але це буде, думаю, цікаво знати нашим мешканцям тим більше що справа з Томаківською дорогою в останній час дуже набула широкого такого розголосу в засобах масової інформації і стала ну якби такою історією на всю Україну. Розкажіть коротко, що, що там в чому там справа? Хто вкрав дорогу? Чию дорогу у нас на юго юговостокі України коли-то в советські времена. государство тратило сотни миллиардов долларов для того, чтобы сделать Юго-Восток Украины цветущим садом. У нас закладывались очень большого диаметра трубы, которые должны были идти на полив. И эта система не была запущена на 100% только из-за того, что пришел Горбачев, началась перестройка. Те, кто знают, занимаются Профессиональным земледелием знают, насколько на поливных землях у нас здесь, при нашем Солнце, при наших черноземах, какие у нас удивительные урожаи. Такого нет нигде больше в мире. Вот была такая идея выделить средства, снять с продажи газа, нефти. Это была целевая программа со всего Советского Союза, шли сюда деньги. И, к сожалению, не было запущено, как я уже сказал. И за последние 20 лет эта система была практически вся разворована. Я метался по э, области, здесь останавливаем, здесь выкапывают, сюда приезжаю, здесь выкапывают. В конце концов удержать невозможно. В области работало э, десятки групп, которые с кранами э, выкапывали эти трубы продавали на металлом, конечно же, выручили за это, ну, по сравнению с реальной стоимостью, сущие копейки. Но, к сожалению, вот такая хорошая мечта была похоронена. Создать на Украине цветущий сад. И эти люди остались без работы. Потому что трубы они практически все выкопали, а желание жить хорошо, зарабатывать и иметь какой-то бизнес, что-то производить они не умеют. И они сегодня переключились на новую тему. Это э, многие колхозы в советское время за свои деньги, но также и государство, покупало э, э, дорожные плиты. Они сделаны очень хорошо Из советского крепкого бетона с арматуры, сохранились вот в таком же состоянии, в котором они были положены практически без износа, да, в очень хорошем состоянии. Да. Там нету ни они не битые, не выщербленные, там где машины ездили там нет никаких следов и эти плиты начали воровать. То есть я, обратил, я обратил внимание, ко мне начали обращаться. Причем ситуация в том, что ко мне обращаются со всей Днепропетровской области. Ну, как-то так привыкли раньше. Сейчас много Наверное да. вашего округа. Из моего округа. Люди звонят, пишут, обращаются, приходят. Мы никому не отказываем. Я стараюсь делать это корректно, чтобы мои коллеги, теперь новые коллеги. Не обижались, поэтому мы так. Преображенка – это не ваш округ. Делаем. Преображенка – это мой округ. Ваш. И начали поступать ко мне сигналы о том, что там демонтировали дорогу, там демонтировали. В Краничанском районе в прошлом году демонтировали дорогу. Село находится в пяти километрах от проезжей части, вообще от центра. И была дорога. Там и немного домов, там 10-15 домов, но там живут люди, там живут дети. И раньше туда заезжали машины, ездил школьный автобус, возил этих детей в школу. А сегодня там проехать невозможно. То -то эти 5 километров, их ведрезовые да. просто отрезали. Больше того, после того, как плиты сняли, это получилось яма на яме, там даже по старому месту дороги проехать невозможно. Поэтому, когда я туда ехал, я проехал сбоку от дороги, но ну, на, на джипе на полном приводе я с трудом проехал. Люди ходят пешком, и дети ходят пешком, и даже в эту зиму, э, когда выпал снег, дети взялись за руки и пошли с села и пошли в школу. То есть вот до такой ситуации дошла, до такого абсурда доведена ситуация. И туда не заезжает хлебная машина, туда люди не могут себе Человека. ничего привести. Да. И все ради того, чтобы кто-то снял этих пять километров плит и решил какую-то свою сегодняшнюю Нет, проблему, проблему, продал там их за копейки, буквально за копейки, и, потому что надо заплатить за кран, за машины и, и все такое. И поверьте, у меня негативных эмоций после посещения Кронычанского района. То же самое было в тоже разобрали дорогу. Я каждый раз приезжаю, я каждый раз опаздываю. негативных эмоций у меня очень много. Поэтому, когда ко мне позвонили из Тамаковского района и сказали о том, что Олег Анатольевич, я слышу в телефон, что там кто-то плачет, кто-то кричит, Шум, там какая-то критическая ситуация, Олег Анатольевич, у нас уже второй раз приезжают демонтировать плиты, мы вышли селом, мы не даем вывозить и помощи вывозить до да, плиты Здесь человека сбили машиной, здесь приехали бандиты, там угрожают, кого-то обещали убить одного другого, кого-то зашить в мешки, утопить в речке, но вели себя нагло. При этом милиция находится там на месте. И не вмешивается в этот конфликт между э, бандитами, бизнесменами и жителями. Э, а еще что они там <сум> Ну вот. И у меня такой вопрос. Я, конечно же, прыгаю в машину. Тамаковский район он не близкий. У меня округ вообще самый большой на в Днепропетровской области. И для того, чтобы туда проехать, надо въехать в Запорожскую область, повернуть потом направо, ехать по селам. Я приехал к тому времени, они поняли, что я это народный депутат, организаторы, бизнесмена скрылись, милиция не воспрепятствовала, а люди. А осталось две машины груженные плитами, большие длинномеры и кран, который ставил эти плиты. Милиция. Я приехал, забрал документы у, Води у водителей. Как бы сказать, желания отдавать мне свои документы, у них изначально не было. Милиция начала увидела народного депутата, начали как-то вникать в этот процесс. Я поручил технику арестовать, водителя арестовать. И утром в прокуратуру, чтобы прокуратура этот арест подтвердила через суд, и как бы, чтобы закрутилось уголовное дело. Я знаю о том, что эта дорога, дорога находится на балансе у поселкового совета. Я знаю, что там документы в порядке. И какое же было мое удивление, когда я на следующий день приезжаю в Тамаковскую прокуратуру, узнаю, что техника отпущена, задержаны отпущены. И прокуратура пытается возбудить уголовное дело против селян, которые препятствовали Конечно разбору живые. своей дороги. Ну, знаете, я просто возмутился. Когда вся страна, мы находим копейки для того, чтобы отремонтировать дороги, залатать ямки, а тут воруют целыми дорогами, и прокуратура вместо того, чтобы защищать, защищать интересы, громадян, интересы, да, да граждан защищает интересы и начинают э, мы взяли доверенности у людей сейчас новый уголовный просвещает чем он я попытался встретиться с, прокурор, с прокурором я как народный депутат имею право доступа во все помещения меня никто не имеет права задерживать я когда-то во время оранжевой революции после оранжевой революции с резолюцией митинга заходил в кабинет Ющенко, и меня, ни, одна, ни один охранник не мог задержать. Потому что это по статусу народного депутата. Поэтому я прошел в прокуратуру, мне секретарь стала на дороге, и говорит, прокурора района нет. Я не поверил, зашел в кабинет, проверил кресло. Говорю, кресло теплое, говорю, куда вы дели районного прокурора? Ничего внятного я не получил, никаких начали с каких-то ответов ссылаться на тайну следствия. Я, мы взяли доверенности у людей, и наш юрист пошел участвовать в материалах дела для того, чтобы посмотреть материалы дела. Оказывается, эти предприниматели слепили договор. Причем печать на договоре о том, что это плиты в их собственность Печать на договоре стоит одна, кота кпо стоит другой, э, директор зарегистрирован в 12-этажном доме в Тамаковском районе, там, там максимум трехэтажный, выше <laughs> не бывает, и так и, а и так далее. Наверное. То есть очевидно, а у, у поселкового совета весь комплект документов, когда распадался колхоз, там было банкротство, арбитражный управляющий передал по акту. И прокурор закрывает один глаз, и говорит, вот этим документом я верю бизнесменам, поселковому совету я не верю, и вот занимаю такую позицию. Поэтому я выступил на фракции, вся фракция меня поддержала. Вообще ситуация возмутительная. К сожалению, в приезд Виктора Федоровича Януковича во вторник был сессионный день, я был в Верховном Совете, я уверен, что я бы доложил эту ситуацию здесь ему. Ну, раз не получилось, фракция мне делегировала время от фракции, и в положенное время, в среду, я выступил в Верховном Совете, доложил этот вопрос. И на следующий день, в четверг, меня пригласил к себе генеральный прокурор, мы встретились. Я описал эту ситуацию, он набрал Днепропетровскую область, выяснил, что это действительно так, набрал прокурора Тамаковского района, у них был разговор, в результате которого тот получил указание в течение 10 дней любыми способами восстановить дорогу, а потом будет рассматриваться вопрос о его дальнейшем пребывании в органах прокурора. Тобто сьогодні це питання на контролі у Генерального прокурора. Так, да, этот вопрос на контроле у Генерального прокурора. И если он не буде рухатися, ми домовились з ним о тому, що я приїжджаю на наступній неділі, ему докладу, зроблено, не зроблено, дорога, буду показувати фотографії. Угу. Олеханотрович, якщо дозволите, ну трішечки розкажіть ще про історію в Марганці. Коли правоохоронці відмовилися порушувати карну справу проти людини, яка намагалася вистрілити у вагітну жінку, ну це взагалі не, не вкладається ні в які рамки, і ви знаєте, ну можливо, я дещо від себе додам, ну дивишся новини. Ну от я часто дивлюся надзвичайні новини, ну диву даєшся. Ну чому так от відбувається? Ну. Звичайні люди вони не знаходять, не знаходять ніякої ні підтримки, ні допомоги у правоохоронців. І чим далі, тим гірше. Чому так відбувається? Показательний такий випадок от в Марганці. Це дуже плохо, так да. це, це взагалі разрушает наше государство, коли люди не довіряють государству, не довіряють правоохранітям органам. І, к сожалению, у мене количество кількість именно вот в такой тематике. Просто люди порушуються якось всі, ну якісь всі стереотипи. Ну кому, кому тоді довіряти? Ну нема нема де шукати правди, нема до кого звернутися. От ну, показовий випадок. Чим там все закінчилось, що там зараз відбувається. Ну, в двох словах, навірно, напомню цілізрителям о тому, що бувший парень приїхав к своєї дівчини. У нее уже семья, она в положении. Приехал домой, ночью перед этим он стрелял из пистолета в одного человека. Приехал на машине, принадлежащем одному депутату. Сам является родственником другого депутата, горсовет. И для Марганса это как бы величина. И вел себя, угрожал, выстрелил в хозяина дома направлял пистолет на девушку, которая была в положении. Слава богу, у нее сейчас очень милый ребенок, и все у них хорошо. Хотя э, муж ее провел в больнице там около полугода после всех этих ситуаций. Милиция не возбудила уголовное дело, не нашла состава преступлений. По итогам э, моих обращений, по итогам той передачи, которую вы, наверное, видели, э, приехал на прошлой неделе. Руководитель службы внутренних расследований МБД области, к нему позаписывалось, на человек 20 с разными аналогичными, в том числе случаями в городе Марганец. Он принимал, прием был очень долгий, непростой. Мои помощники там присутствовали. И я думаю, что, ну, во-первых, уже уголовное дело возбуждено. Ну а что касается. Віть нам же важливо не просто рішити конкретну проблему, треба зрозуміти, чому вона не рішала. Я думаю, може быть, будуть прийняті кадрове рішення по міліції города Марк. Це в конкретному випадку. Ну от ще випадок, син депутата обласної ради збив дитину. Нема складу злочину. Тут не треба якісь можливо там, але збив дитину, все. Який, що ж потрібно таке скоїти, щоб був склад злочину? А де це таке відбувалося? Чесно, не пам'ятаю. Ну, я ж Богу, дуже часто слідкую за новинами, то да. ну, багато таких випадків. І от що тоді можна вимагати від людей, звичайних людей, дотримання законів, якщо люди, які несуть закон, вони його самі не дотримуються? Да. Так, це правда. Це правда, і з цим треба щось робити. Все должны быть равны перед законом. По крайней мере, у жителей Днепропетровской области есть один небольшой плюс. Они могут обратиться или к своему народному депутату, или, депутат, как или, или, или ко мне. Как, даже это независимо от того, на каком округе они находятся, мы всегда будем помогать. И в особенно резонантных случаях, как в данных, мы выделяем своих юристов, адвокатов, которые идут, участвуют в процессе. И я знаю лично всех руководителей нашей страны. И президента, и прокурора, и министра МВД, Захарченко, и СБУ. І тому, якщо на якомусь э, районному, городському, обласному рані питання будуть рішатися, я завжди буду обратитися першому лицам государства. Але так не повинно бути. Не повинно, ну, я ну, як, я знаю, є закон і не треба нікого знати. Ну, так би хотелось, що хотілося район. б. Хотілося І до цього, ну, Я думаю, що ми колись до цього все-таки дійдемо. Да. І Олег Наталіч, ну як завжди, при нашій зустрічі на останок я би вам хотіла традиційне питання. Что сейчас происходит в Верховной Раде? В Верховном Совете сейчас очень непростая ситуация. Вы видите, как, какое стоит, какое растет противостояние. И ситуация в стране очень непростая. Поэтому надо наводить порядок на местах. И я хотел бы воспользоваться временем и возможностью обратиться к людям. Я вас очень прошу, дорогие Днепродержинцы, не будьте равнодушны. Ко мне иногда приходят люди в приемную из Днепродержинска. Я вижу, что они стесняются, потому что они приходят со своими личными вопросами. Бывают случаи, когда приходят за соседку, за знакомую, просить, чтобы помочь. Но люди приходят и со своими вопросами. Поверьте, приходя со своими вопросами, в том числе вот такими, о которых мы говорили, мы помогаем не просто конкретным людям, не только вам. Мы создаем прецедент и мы меняем ситуацию вот в данном случае по плитам во всей Днепропетровской области. И чем больше будет ваших обращений, тем больше мы сделаем добра. Поэтому приходите, мы всех будем, мы всем рады, мы всем готовы помочь. И ни один случай обращения мы не будем э, пускать на самотек. Некоторые вопросы решаются там за месяц, а некоторые вопросы приходится решать и по году, по два, по три. Но каждый вопрос мы берем на контроль, каждый вопрос. Ми записуємо в реєстр і ведемо до тих пор, поки не можемо вирішити. вам, Олег Анатолійович. Я нагадаю, мешканцям Дніпродзержинська прийомна народного депутата Олега Царєва знаходиться за адресою вулиці Арсенічева, 6. Ви вже всі знаєте, напевно. Тож користуйтесь такою нагодою, тим більше, що народний депутат пообіцяв допомогти. Я вам дякую, Олег Анатольович, що ви завітали до нас в студію. Сподіваюся, що незабаром ми скоро побачимося, і у вас буде більше позитивних моментів. Ну, про що можна буде розказати? Дякую. До нових зустрічей. Ви дивилися програму Точка зору. Дякую.